настоящему герою. Человеку, который принес высшую жертву, спасая бесчисленное количество жизней. В мире военной авиации есть имена, которые запоминаются не только своим мастерством, но и самоотверженностью. Суломбек Асканов был одним из таких людей, бесстрашным летчиком, который совершил высший подвиг. Сегодня расскажем историю Суломбека Асканова, первого удостоенного звания Героя Российской Федерации. Суломбек Асканов родился 4 мая 1943 года в Чечено-Ингушской АССР в один из самых трудных периодов советской истории. Как и многие его сверстники, он вырос в тяжелые послевоенные годы. Но мечта о небе не покидала его. Его стремление привело его в Качинское высшее военное авиационное училище летчиков, где он прошел подготовку и стал элитным пилотом-истребителем. Годы упорной учебы и тренировок сделали Асканова выдающимся летчиком, а затем и военным инструктором. Он овладел несколькими передовыми советскими самолетами, среди которых МиГ-21, МиГ-23, МиГ-29. Как пилот Асканов пользовался огромным уважением среди коллег. Он был не просто летчиком, а наставником, передающим свой опыт новым поколениям советских авиаторов. 7 февраля 1992 года Суломбек Асканов выполнял учебный полет на истребителе МиГ-29 в условиях плотной облачности. На 30-й минуте полета произошел отказ системы управления из-за разрушения одного из узлов, что привело к неконтролируемому вращению самолета вокруг своей оси. Единственным шансом на спасение было катапультирование. Однако, прорываясь сквозь облака, Асканов заметил внизу огни села Хворостянка Добринского района и принял решение попытаться увести неисправный самолет подальше от населенного пункта. Совершая резкий маневр с перегрузкой, он сумел развернуть машину на 90 градусов. Раздался взрыв. МиГ-29 разбился в 3 километрах от железнодорожной станции на окраине деревни Козельки. Благодаря мужественным действиям Асканова самолет не упал на жилые дома. Однако сам летчик не успел катапультироваться и погиб. Официальное расследование установило, что причиной крушения стал технический отказ. Но его поступок предотвратил еще большую катастрофу. За проявленное мужество и самопожертвование Асканов был посмертно удостоен высшей награды – звания Героя Российской Федерации. Он стал первым, кто получил этот почетный титул. Сегодня имя Суломбека Асканова вписано в историю. В России и Ингушетии его подвиг чтят, напоминая будущим поколениям летчиков о долге, чести и высшей жертве. Герой неба, защитник людей, Суломбек Асканов навсегда останется в памяти. Если вам понравилась эта история, не забудьте поставить лайк, поделиться этим видео и подписаться на канал, чтобы узнать больше о героях, которые изменили мир. 7 февраля 1992 года в небе над Липецком произошла трагедия, унесшая жизнь отважного летчика, начальника Липецкого авиацентра, генерал-майора авиации Суломбека Асканова. Во время тренировочных испытаний боевая машина потеряла управление. Асканов ценой собственной жизни предотвратил падение самолета на жилой поселок. За мужество и героизм Асканов Суломбек Сусаркулович удостоен высшей награды. Музыка Александра Чередниченко, слова Заретты Ахильговой. Посвящение Герою России. Солист, лауреат международных конкурсов Анатолий Тронев.
был краток твой миг, и так подвиг твой вечен, так бессмертен твой лик, и так дух человечен, никому не понять, ни душой, ни сознанием, никому не отнять дарование Создателя. Никому не отнять дарование Создателя. Столько лет пронеслось, все как будто вчера, эхо вновь донеслось того страшного дня. Мы скорбим по тебе, дорогой человек, память каждой судьбе сохраним мы навек. Мочит небо след, человек, а тебя с нами нет, а тебя с нами нет. Плача новые реки, понимать не желали, что, прощаясь навеки, мы тебя провожали. Сотни жизней ты спас свою жизнь, не щадя, и как летчик ас мир запомнит тебя. Благодарно живет в миллионах людей, в небе стая плывет боевых кораблей. Краток твой миг, и так подвиг твой вечен, так бессмертен твой лик, и так дух человечен, никому не понять, ни душой, ни сознанием, никому не отнять дарование Создателя. Никому не отнять дарование Создателя. Никому не отнять дарование Создателя. Спасибо. Молодец. Спасибо. А ну-ка подать дирижеру. Спасибо.